Если вы спите на спине, усиливается храп, сдавливаются нервы в шее и отекает лицо. Если вы спите на правом боку, нарушается пищеварение, усиливается изжога и печень работает под нагрузкой. Если вы спите в позе эмбриона, сдавливаются легкие, нарушается дыхание и ухудшается кровоток в ногах и тазу. Если вы спите с подушкой в обнимку, передавливаются плечи, шея зажата, а утром будет болеть голова. Если вы спите на животе, смещаются позвонки, нарушается работа внутренних органов и снижается насыщение мозга кислородом. Если вы спите полубоком, скручивается позвоночник, нарушается кровоснабжение ног и возрастает риск воспаления седалищного нерва. Если вы спите лицом в подушку, затрудняется дыхание, начинается кислородное голодание и растет внутричерепное давление. Если вы спите полусидя, пережимаются сосуды, ухудшается работа сердца и мозг получает меньше кислорода. А вот если вы спите на левом боку, отлично, это единственная поза, которую можно не бояться.